Ну вот сегодня, друзья, сходил немножко погулял, ягодки собрал, но урожай очень маленький. Бывало, что по полбидончика молочных собирал за это время. В этом году очень скудновато все с ягодой. Нет дождя, все сухо. В лесу еще более-менее, на открытой местности очень сухо. Но в лесу все равно хорошо. Вот присел сразу 4 землянички. Ну вот закончим пока, дорогие подписчики. Пока так решил поделиться с вами.